пришел. И Сергей Накифович Зинатуллин, врач-реабилитолог и специалист по восстановительной медицине. С которой мы с вами лет 5 не виделись, да? 5 лет не виделись. Делали большие циклы. Тем более есть о чем поговорить. Ну что, мы сегодня будем говорить о том продукте, который выпускает компания Новосибирская. Новосибирская компания. Это очень важно. Инновационная компания причем. Биотехнологическая. Биотехнологическая. Как это теперь модно называется? Но она на самом деле очень приятна, потому что в Новосибирске медицина не стоит на месте. Давайте, может быть, кратко тогда с этого начните. Вообще, где сегодня происходит производство и чего производство? Наши препараты, которые относятся к группе пробиотиков, это, конечно, высокотехнологичное производство, которое требует оборудования на уровне мировых стандартов. И один из центров биотехнологических у нас здесь в Сибири, в Новосибирске, это, конечно, Вектор его дочерней компании. Вот на одной из компаний, которая называется Вектор Биоган, которая умеет работать с биоинкубаторами, где растения, как вот, дети выращиваются, мы, собственно говоря, и работаем. Но, кстати, нужно, может быть, сказать, что именно эта же компания сейчас является основным производителем второй российской вакцины от ковида и от корона. Поэтому те стандарты, которые заданы на производство у нас, высочайшего международного уровня. Сегодня особенно это актуально. А есть последние данные? К сожалению, мы к радости мы с вами встречаемся, но, к сожалению, мы должны сказать, что сегодня самая страшная статистика ковида в России. Больше 20 тысяч. По летальности тоже. И, к счастью, то, что мы делаем для людей, имеет хорошее отношение и к лечению ковида, об этом позже. Защищать организм, вот это самое главное требование и пожелание, которое сейчас испытывает каждый гражданин мира. Друзья, мы недолго прервемся. Вы уже поняли, что у нас интересные гости в студии. Они продолжат свой рассказ, а вы будете поблизости.
Спасибо. Мы продолжаем нашу беседу с новым задором. В гостях у нас Олег Викторович Сорокин, кандидат медицинских наук, врач, генеральный директор компании «Биотика», и Зинатуллин Сергей Никифорович, врач-реабилитолог. Ну что, вы принесли нам сегодня свою продукцию, она красивенькая, мы ее видим в какой-то красивой, очень необычной. Мы уже готовимся. Да, но прежде мы, наверное, публике «Серебряного дождя» напомним о том, что у нас сегодня подарки, и можно сегодня получить подарок от наших гостей. 38 28 96 6, телефон прямого эфира, дозванивайтесь. Пока вы это делаете, мы начинаем узнавать, что такое микрофлора. Для нас вообще, в принципе, важны некоторые понятия, с которыми мы не сталкивались, не знакомы, но мы понимаем, что это как-то влияет на нашу жизнь. Можно рассказать один очень интересный исторический должен экскурс про нашего нобелевского лауреата Мечникова, который 100 лет назад любил отдыхать в Болгарии, как и многие другие россияне. И вот однажды любым ученым, он всегда такой внимательно смотрит на обстоятельства вокруг него, он обратил внимание, что болгарские шахтеры в среднем в 2 раза дольше живут, чем вот наши шахтеры. И он стал разбираться, почему же так не будет. И оказалось, что жена болгарскому шахтеру дает крынку молока, которое в течение дня на болгарском солнце створаживается, и вот они вот это створоженное молоко потом к вечеру выпивают. И вот тогда он впервые открыл так называемую болгарскую палочку, что послужило вообще началом развития целой эры пробиотики. И он сказал мне очень замечательную фразу, которая как раз ответит на ваш вопрос. Он сказал, что люди могут жить не менее 150 лет, если они возьмут под контроль процессы гниения кишечника, которые обеспечивают плохие бактерии. А у нас есть хорошие бактерии, которые как раз нам помогают делать. И есть наши. Это управляемые процессы, кто-то добился исполнения вот этих вот наветов. Или нет? Недостижимая мечта. С того момента, конечно, ученые стали думать, ну как же можно взять под контроль этот процесс, стали изучать различными методами. И вот теперь микрофлора и микробиота даже выделяется в отдельный орган. Почему? Оказалось бы, А это микрофлора и микробиот, это разные вещи? это одно и то же. Микробиот обычно говорят ученые, микрофлора обычно такое научно-популярное. Умное слово. Да. Вот. Почему отдельный орган? Вы только вдумайтесь, 13 миллиардов клеток – это в 10 раз больше, чем клеток собственного организма. И возникает вопрос, кто в ком живет? Мы к ним адаптируемся или они нами управляют? А почему отдельный орган? Да потому что он столько колоссальных функций для нашего организма выполняет. Самый простой пример, который будет понятен всем. Слово анемия, наверное, известно. Да? И обычно при анемии рекомендуют витамин D12, который улучшает кроветворение. Так вот, витамин D12 для нас продуцирует биофабрика под названием микрофлора кишечника. Если там все в порядке, то есть нет революции под названием дисбактериоз, она дает нам то, что необходимо нашему организму. В необходимом количестве. Абсолютно верно. И таких молекул на сегодняшний момент описано около 30 тысяч, которые интегрируются в наш организм и дают нам колоссальный плюс. То есть то, что мы даем снаружи, мы на самом деле можем получать внутри. В какой-то степени. Ну, если говорить о функциях микрофлоры, для врачей можно считать минимум 3 часа лекции. Это я с врачами работаю постоянно. 1 час у нас точно есть. Но для нашей общей аудитории, самое основное – пищеварение. После того, как пища прошла цикл обработки ферментами, желудок, кишечник дорабатывает ее микробиота. Синтетическая функция, Олег Викторович, не только B12, витамины группы В. Многие возрастные пациенты волнуются в отношении остеопороза. Усвоение кальция, витамина D от микробиота зависит на 100%. Но тоже рассчитывать детей. Сейчас, еще раз напомним, опять идет эпидемия ковида. Все волнуются за иммунитет. Научно доказанный факт. 70% иммунных клеток живет и работает в слизистой кишечнике. И от того, насколько эффективно иммуногенную функцию выполняет слизистая кишечника, зависит защита иммунной функции на уровне легких. Детокс. Многие любители сейчас отдохнут, почистятся, поголодать. Функция детокса у микробиота на уровне печени. Мои любимые нейромедиаторы, я психиатр, на 100% связаны с микробиотой и так далее, но это другой раз. Это хорошо вообще голодать? Разумно. Разумно. Но об этом в другой раз. Разумное голодание, потому что, да, если больше 3 дней идет массовая клеточная гибель, в том числе бактерий в кишечнике, возникает то, что врачи называют эндотоксикоз, когда начинают эти продукты распада отправлять в организм, поэтому лечебное голодание – это процесс непростой.
управляемый, рядом должен быть врач. А можем сейчас вот такой вопрос задать, немножко ответвление такое. Вот безглютеновая сейчас история, она практически в каждом доме Захватила. Если это больше дети, которые там взрослые болеющие целиакией, да, должны питаться безглютеновыми продуктами. То есть сейчас наша базовая программа с чего началась? Была ведогенетика. Мы проводили много исследований в Институте цитологии и генетики, и встречали много рисков и по глютену, и по лактозе, и много рисков воспалительных заболеваний. Почему и стали думать, как помочь людям, чтобы снимать эти риски? Пошли к теме пробиотиков. Вообще, микробиота, она помогает нам переваривать пищу. Наши ферменты, которые являются поджелудочной железой, это основной химический реактор нашего организма. У нас специфическую кишку называют химическим реактором, потому что там такие процессы происходят, что нам даже в пробирке не спится. Но микробиота тоже помогает это делать. Например, вы знаете, что 80% всех молочных продуктов, которые мы с удовольствием, надеюсь, кушаем, помогает нам переваривать микробиоту. И если вдруг там что-то происходит, мы теряем способность переваривать молочные продукты. А таким образом наш организм начинает быстро стареть. И с глютеном то же самое. Вы говорите о подспорье, которое позволяет бороться с неправильным питанием фактически. А если мы правильно питаемся, возьмем такой гипотетический факт, я не знаю, Значит, как это сделать. Значит, у вас ресурс на 150 лет, точно как и Правда. обещал Мечников. Но это невозможно в большом городе типа Новосибирска. А невозможно, если мы не помогаем нашей микрофлоре. Почему мы занялись этой темой? Что это как раз профилактика. Настоящая нутрипрофилактика. Мало питаться правильно для своего организма. Нужно еще кормить полезных бактерий, которые нам помогают. И для этого есть группа веществ, которая называется пребиотики. Да? Пребиотики – это такие сладкие вкусняшки для наших бактерий, с которых они не любят жить, начинают капризничать, если мы им даем. А человек не любит это. Как правило, это растительный волок, надо пожевать, как говорят, травку. Да, Как коровка. А вот именно бактерии вот просто обожают. Я, кстати, сегодня услышала тоже на научном совещании информацию о том, что человек в среднем должен съедать 150 килограммов в год, вырастить нашу пищу, овощей. Силоса! Ну, а мы сейчас дотягиваем максимум до 37. Западная диета. Почему на Западе мы видим массу проблем метаболического характера? В ответ на изменение тех продуктов, которые мы загружаем в кишечник, меняется микрофлора. Если мы накормили ее сладким, растут те, которые приводят к диабету и к ожирению. Просто нет, мы выращивали здесь свои собственные хозяйственные угодья, да, работали над тем, чтобы каждый житель нашей страны получал 150 килограммов овощей в рационе. А он не брал. А он брал раньше, сейчас не берет. И, к большому сожалению, вот эти погрешности в диете, которые для современного, цивилизованного, в кавычках, человека, который там закручен в своих проблемах на фастфуде, как бы популярно, это приводит к тому, что у нас появляются нехорошие поселенцы и развивается дисбактериоз, который, к сожалению, это не только локальная проблема в кишечнике, это проблема, которая может выстрелить в разные органы и системы. Это полное ослабление организма. Некоторые говорят, что вообще дисбактериоза такого диагноза не существует. Многие врачи говорят, что мы придумали здесь у себя в России, что в справочниках зарубежных коллег такого нет понятия. Ну, мы скажем так, что дисбактериоз – это не диагноз, это состояние. Но если говорить о медицине, у нас, я специально принес, что дословно говорю, есть у нас протокол ведения больных в России, дисбактериоз кишечника, утверждено приказом Минздрава России в 2003 году. Есть такая проблема, но она, которая проявляется в разных риски по метаболизму, это будет один. Если по воспалению, это другой. Если по аллергии, это третий. Так же, как нет, извините, нет заболевания аллергия. Есть состояние, которое является ринити, вас не дерматите и так далее. И так далее. Вы привели пример зарубежных ученых, которые говорят, что вроде дисбактериоз есть, вроде дисбактериоз нет. Но 100 миллиардов долларов правительство Соединенных Штатов и Китая выделило на изучение микробиома, то есть генетики микробиоты человека, после того, как мы расшифровали геном человека. Зачем? Потому что все понимают, что если мы научимся договариваться с нашей микрофлорой, это реально может повлиять жизнь человека. Поэтому есть дисбактериоз, нет дисбактериоза. Ну, микробиотик это все. Судя по размаху денежного, понятно, кто здесь главный. Все-таки микробиота, а не человек. И, кстати, по геному. Геном бактерий в 1000 раз больше нашего с вами скромного человеческого генома. Но почему, когда мы говорим дисбактериоза, есть или он нет? Раньше думали, что дисбактериоз – это проблема, которая связана с антибиотиками. Да, их рекомендовали 5-7 дней. На сегодняшний день уже понятно, что это вот основной дробина не менее месяца нужно пить пробиотика, чтобы восстановиться после антибиотиков. А когда человек начинает неправильно питаться, у него
появляется бактерия, которая начинает любить жирненькое, человек от этого толстеет, которая начинает любить сладенькое, у человека от этого возникает формирует наши привычки. Да? И человек говорит, меня тянет на сладкое. Это бактерии просят, да, не Абсолютно верно. Вечером рука тянется, чтобы немножко снять стресс за вкусный шоколад, лежащий в холодильнике или тортиком. Это могут быть бактерии, которые выделяют соответствующие сигнальные нейромедиаторы и формируют наше информационное поведение. Не все это просто. Так можно на них вообще все списать. Это не я, это мои бактерии сказали. Это бактерии, которых ты выкормил неправильным питанием. Это твои неправильные бактерии. Стали расти, да? Или они появляются... Нет, у нас есть, условно, патогенная флора, которая молчит, если у нас нормальные микробы. А когда микробов нормальных мало, ну, как полиция на улице нет. Хулиганы выходят. 90% полезной флоры – это бифидобактерии. Это такие законопослушные граждане, которые выполняют для своего государства под названием организм все, что необходимо делать. Но есть 1% таких ренегатов, которые вот все любят жить как хочу, что хочу. Нигилисты. Нигилисты, абсолютно верно, как вот в государстве. И вот если их становится больше 1%, врачи называют условно патогенная флора, вот они как раз, они тоже кушают и начинают выделять то, что очень хорошо токсично для нашего организма. И вот эти 90% бифидобактерий плюс их помощники, еще примерно 8% лактобактерий, они как раз, лактобактерии это вообще такие полицейские, мне всегда на ум приходит, не знаю, как на Луне, там, когда полицейский с такой дубинкой, это вот лактобактерии, которые ходят, вот плохие бактерии, нигилистов, как только они что-нибудь начинают делать. Что же 8% не может справиться с 1%? 90, ну, 8% лактобактерий не может Если в норме, они справляются. Когда мы нормальные не кормим, тогда вырастают ненормальные. Но они просто мощные, этот 1% ренегатов. Ну да, вот очень интересное сравнение я сделал. Наши 98 полезных бактерий, такие вот ласковые маленькие собачки, такие вот небольшого размера. А вот эти 1% такие волки. Попробуй маленькой дворняжки схватить с таким волком. Массой задавить. Напомните, пожалуйста, какой у нас сегодня приз? Что мы сегодня готовы подарить слушателям «Серебряного дождя»? Коробочки у вас... Итак, у нас очень замечательные препараты, которые, конечно, доступны в аптечной сети, но вы себе что мы для вас не достанем все бесплатно, если правильно ответить на наши вопросы. Это препарат, который называется Веда-Биотик. Препарат 5-го поколения, который обладает доказательной базой и эффективно помогает нашим бактериям. Его можно принимать не только после антибиотиков, но и вообще, в принципе, в сезонных простуд с тем, чтобы повышать состояние иммунитета. Второй препарат, который достанется победителям, да, у нас ведь 3 победителя тоже у нас сегодня, называется иммунобиотик. Ну, само название говорит о том, что он помогает иммунитету, потому что ряд бактерий специально разговаривают с нашей иммунной системой и помогают им справиться с вирусами и с бактериями. Здесь формула иммунобиотика как раз вот для этого сделана. И третий препарат, это самая главная наша инновация, надеюсь, в эфире останется время сказать, это препарат группы биотической медицины, медицина будущего, которая уже наступила здесь сейчас у вас в студии. Это бактериальные лизаты, которые обладают потрясающим эффектом, в отличие от пробиотиков, полезных живых бактерий, и пребиотиков, растительных вкусняшек, которые любят бактерии. Бактериальные лизаты, их называют метабиотики, помогают мне такое слово, которое может быть наши... Лизаторы какие-то. Да. Вот. Они помогают нашей собственной микрофлоре. Поэтому ряд стран, они до сих пор ограниченно используют пребиотики, которые внешние. Да? Как говорят, давайте лучше бактериальные лизаты, пусть они нашу собственную микрофлору, потому что вот такой уникальный препарат там сегодня достанется. Друзья, 38, 28, 96 и 6, телефон прямого эфира, вам даже в аптеку нужно, позвонить в студию прямого эфира. Давайте, может быть, еще подробнее поговорим все-таки про периоз. Так, хорошо, есть звонок. У нас есть претендент. Здравствуйте. На тотальное оздоровление. Добрый день. Так. Да. Как вас зовут, скажите, пожалуйста. Алло. Давайте познакомимся. Михаил, очень приятно. Сейчас вопрос вам будем задавать, Михаил. Слушайте внимательно. Вопрос очень сложный. Вообще, я думаю, даже не сможете прямо с первого раза ответить. Итак, в каких продуктах питания содержится больше пробиотиков? Выше их концентрация? В сыре, в кефире или в молоке? Вот, как мы придумаем. Предположите, Михаил, вы уверены, да, что в кефире?
Ну что, дадим человеку приз? Я думаю, это правильно. Михаил, ну что, вы победили, мы вас поздравляем. В эфире много, но у нас еще больше. Что достается Михаилу? Давайте определимся. Ему достается самый главный наш приз. Это препарат, который называется Веда-биотик. И ждем вас в нашем препарате. Михаил, вы, пожалуйста, постучите к нам в Инстаграм, найдите нас Silver Rain НСК на радио «Серебряный дождь», и, пожалуйста, оставьте там свой номер телефона, и с вами свяжется наш редактор и скажет, как получить приз. Ну что, из 3 призов 1 входит, и еще парочка у нас остается. 2 осталось, дорогие друзья. 38, 28, 96 и 6. Ну, сегодня ведь на рынке представлено достаточно большое количество антибиотиков, и вот пока мы делаем опять звонок, давайте еще разочек успеваем принять телефонный звонок. Слушайте, здравствуйте. Понятно, как вас зовут? Марина, скажите нам честно, вот тему пробиотиков затрагивали в своей жизни? Принимали? Не знаю. А вы к ним относитесь как к тем средствам, которые вам помогут после антибиотиков, или, там, не знаю, поддерживающая терапия? Да. Провоцируйте свою иммунную систему активизироваться. Так, ну что, давайте вам сейчас сложный вопрос звучать. Итак, значит, когда необходим прием пробиотиков, как вы считаете? Значит, при дисбактериозе, либо при запорах, или при проблемах с кожей, например, акне, или вот все варианты верны? Нам надо 1 из 4 выбрать. Давайте вы. Не теряйтесь. А если еще подумать? Вы хорошо первый раз подумали. Так, все варианты. Ну что, победа номер 2. Это правильный ответ, конечно. При всех этих состояниях пробиотики очень нужны нашему организму. Ну что, мы вас поздравляем. Вы можете остаться на линии, потому что сейчас мы ненадолго уйдем на короткую рекламную паузу. Спасибо большое за участие. Ну и напомню, что у нас еще один приз есть в компании «Пробиотика». Так что, друзья, будьте с нами, будьте поблизости.
Мы начали очень серьезную тему, целый блок тем, я бы сказал, и уже практически прошлись по всему организму и поняли, что нашему организму нужна помощь. Сегодня на наши вопросы отвечает Олег Сорокин, кандидат медицинских наук, врач и генеральный директор компании «Визиотика», и Сергей Анатольевич, врач-репродуктолог и специалист по экстренной медицине. Друзья, ну что, призы от ваших сегодняшних друзей они заканчиваются. У нас еще есть одна волшебная коробочка. Что там у нас? Там самый, наверное, главный приз – это препарат глюкозат, который называется фитолизат гастро. Это всем полезно. О, Вне возраста, вне А все три, наверное, препарата всем полезны. Но вот это, друзья, особенно. Поэтому 38, 28, 96 и 6 и потом прямой эфир. Не нужно, еще раз напомню, идти в аптеку, нужно звониться в программу «Серебряного дождя» Новосибирска и получить подарок. Ну что, Спасительный подарок. полезно и важно, кстати, в пору того периода, который сейчас у нас на улицах города. Ну что, нам хотелось бы все-таки еще раз по дисбактериозу пройтись, но это делаем немного позднее. Прежде познакомимся с человеком, который у нас на линии. Здравствуйте. Мужчина к нам дозвонился. Как вас зовут? Валерий. С пробиотиками знакомы? Жена дает или сами покупаете? Угу. Но что-то наше отечественное попробовать не надо, да? Так, Валерий, значит, вопрос вам будет. Вот с подковыркой сложный. Да. Как вы думаете, для чего нам нужны пребиотики? Первый вариант. Служат питательной средой для живых микроорганизмов и способствуют их росту. Второе. Борются с инфекциями, патогенными бактериями в кишечнике. И третье. Очищают организм от побочных продуктов метаболизма, уменьшают обмен веществ. Очень сложно. Один подходит точно. Все три это... Ну, вот так вот, раз и все, человек просто не думает, как первый, все подходят. И сразу в дамке. Ну что, вас с победой поздравляем, да, вы выиграли приз от наших сегодняшних гостей. Самый-самый приз. Вам останется только найти нас в Инстаграм, если это сложно для вас, то можете оставаться на линии и какое-то короткое время побыть или перезвонить нам лучше 20 минут, когда-нибудь, может, когда. Ну что, возвращаемся к дисбактериозу, сложному, страшному, ненавистному, который... Всех им пугают уже последние, не знаю, лет 30-то точно. Кстати, да? у нас у каждого есть дисбактериоз? Ну, по статистике, причем мировой, 70% населения в той или иной степени легкой, конечно, тяжелых форм, это совсем несколько процентов, а легкая форма, да. А как нам можно понять, что мы в легкой форме с дисбактериозом? Головные боли подходят. Абсолютно. Могут быть, серьезно? Вот, смотрите, когда вы принимаете цитрамон, условно говоря, головной боли, имейте в виду, что это класс препаратов, которые относятся к группе нестероидных противовоспалительных, ибупрофен, жаропонижающий, парацетамол, они вызывают дисбактериоз. На сегодняшний момент молекулы, которые вызывают дисбактериоз, их очень много. Мы не берем консервированную пищу, мы берем сейчас пока фарм. Конечно, это антибиотики в первую очередь. Да? Это жаропонижающий препарат, поэтому когда мама дает своему больному ребенку сбивающий температурный препарат, это уже вызывает дисбактериоз. На сегодняшний момент очень много классов препаратов, которые помимо антибиотиков вызывают дисбактериоз. Вы находитесь на какой-то диете, принимаете сорбенты. Сорбенты вызывают дисбактериоз. Сорбенты? Абсолютно верно. Вы принимаете слабительные, чтобы к пляжному сезону купить себе красивый купальничек. Вызывает дисбактериоз. Ну и, конечно, более тяжелые препараты. При лечении язвенной болезни используются на блокаторном полном БН. Люди, которые сахарный диабет, метформин, он вызывает там сильный дисбактериоз и так далее. Поэтому не только антибиотики связаны с дисбактериозом. Препараты для лечения туберкулеза, это же массово подходит. Вся онкология, химиотерапия тоже. В общем, если вы что-то ненормативное такое в себя вкладываете, будьте готовы, что у вас появляется. Нет, но вы испугали нас таблетку цитрамона. Ну, я просто говорю то, что известно в научных кругах. На самом деле симптомы дисбактериоза, они достаточно простые. Самый типичный синдром, характерный и для синдрома избыточного бактериального роста, и для дисбактериоза, это метеоризм. Вот в норме скопление газа должно быть утром, когда вы встали, утренний эмоцион, все. Но если в течение дня это продолжается, имейте в виду, что уже это проблема. Это вот как раз процесс гниения. Значит, Избыточное газообразование. Ну, конечно, это нарушение стула, и за этим пошло самое разнообразное. В сегодняшний момент метаболический синдром
Это состояние, которое связано с избыточной массой тела, сахарным диабетом второго типа и повышенным холестерином. И здесь еще заболевание сердечной системы прибавляется на этом фоне. Считается, что немаловажную роль играет как раз те плохие бактерии, которые как раз начинают изменять жировой обмен и вот формируют всю эту тенденцию. Поэтому дисбактериоз это не так просто. И не надо думать, что если я когда-то пропью антибиотики, но не буду потом делать пробиотики, нет. Шрам, как на коже, он остается. И чем больше этих шрамов остается у нас на теле микробиоты, тем вероятность развития очень серьезных болезней. В сегодняшний момент даже Альцгеймер связывают как раз с этим состоянием. Это вполне возможно. Но это практически как с ковидом, да? Один раз переболел, казалось бы, теперь я защищен на всю жизнь. А не тут-то будет. Так и здесь. И, кстати, вот в отношении ковида мы сейчас прошли длительный цикл блужданий по темках, но уже четко доказано. Вот у меня, например, есть рекомендации Минздрава России, рекомендации общества гастроэнтерологов и терапевтов России, четко показано, что рецепторы, с которыми соединяется коронавирус, в кишечнике в 100 раз больше, чем в органах дыхания. И после элиминации, удаления коронавируса из дыхательных путей до 6 недель он в кишечнике еще циркулирует. Не только циркулирует, он создает хроническое воспаление, потом постковидный синдром. У меня масса консультаций, люди говорят, я просто топел, я плохо себя чувствую, я не могу работать как раньше вообще в жизни. И тут как раз и тут рекомендации официальные в Минздраве и у гастроэнтерологов необходимо восстанавливать микробиоту, потому что она неизбежно страдает. И статистика от 20 до 50% первичных обращений с коронавирусом на диарею, по-русски говоря, на понос. А технология все-таки какая? Нужно сначала как-то почистить эту микробиоту, потом принимать ваши препараты. Или там, Кстати, не знаю, отказаться от питания. Кстати, спасибо. Вот это нездоровое желание чистить кишечник. Ребята, это сложнейшая биологическая система. Дайте норму микробиоте, она сама все там лишнее выкинет. Когда вы там гоните клизму, вы сдираете как с кожи все полезное, остается вообще непонятно что. Поэтому кишечник это отдельный орган. Это, я говорю так, это наш микробиологический ресторан. Там много-много поварят бегает. Сделайте там здоровых поварят, а вы сделайте здоровое блюдо. Нам хотелось бы выяснить, как выбрать антибиотики к этой теме подошли. Тем более он бывает достаточно разный, и фармацевтика сегодня предлагает разные цены. Мало что нам могут, кстати, объяснить нам фармацевты. Но тем не менее. Все полезно, уже, с этим трудно поспорить. Более начитанными, формы разные бывают, дозы разные. Ну, это отражает, есть интересная статья «Эволюция применения пробиотиков в медицине». Интересная расширенная статья. Когда-то был только один препарат, потом были монопрепараты, потом после комбинации. А сейчас уже 4-5 поколение, когда несколько видов, ну, те же бифидобактерии, лактобактерии, плюс сорбент, что у нас есть, и плюс питательная среда для микробов, пребиотик. Вот эта вот комбинация, которая позволяет нормальным микробам зайти, расселиться, выполнить свою функцию и остаться живыми там после боя. Ну, очень хороший, я думаю, полезный вопрос для ваших радиослушателей. Вы задали, как правильно выбрать пробиотик. Есть два фактора, на которые вы можете легко обращать внимание. Захотите вы наш купить ведобиотик, или захотите купить какой-то другой, два фактора. Первый фактор – это концентрация бактерий в препарате. Дело в том, что доказано он будет эффективно действовать, если есть такой показатель, называется колониеобразующий индекс. Ну, то есть это, грубо говоря, рост колонии из одной клетки, когда вот начинает на чашке Петри, когда вот камни, значит, должно быть не менее 4 миллиардов. На сегодняшний момент 70% всех пробиотиков у нас в отечественной сети не отвечают этим критериям. Поэтому, чтобы эффективно они помогли, их надо съесть в горсть. Ведобиотик одних просвет, потому что в нем 4-6 миллиардов. Второй критерий – это количество полезных бактерий. Дело в том, что в кишечнике здорового человека, как я уже сказал, основная флора – это бифида, и там есть доминирующие виды. Примерно 6-8 доминирующих видов бифидобактерий. Ну, например, бифидобактериум бревис. Если его становится мало у ребенка или у взрослого человека, он начинает часто болеть. У него возникают аллергические заболевания, в первую очередь бронхолегочная астма и так далее. Бифидобактериум лонгум – это другой вид, тоже полезный. Если его становится мало, то у человека возникает эрозивные язвенные заболевания желудочно-кишечного тракта, воспалительные заболевания. То есть, казалось бы, при чем тут бактерии в этих состояниях? Поэтому очень важно, чтобы эти доминирующие виды были представлены в препарате. На сегодняшний момент вновь не так много. Поэтому, если вы смотрите, цифра 10. Вот если вы видите, что больше 10 полезных бактерий есть в препарате, все это препарат выбора. Таким образом, концентрация 4 миллиарда и 10 полезных бактерий. В нашем препарате 11 полезных бактерий. А сухая с запасом. или жидкая, как лучше?
Я думаю, что здесь полезно и то, но в свое время. Вот если речь идет о ребенке 3, максимум 5 лет, конечно, полезно жить. Потому что выпить ему капсулку, хоть там и больше будет бактерий, ему будет полезнее. А вот взрослому человеку, особенно у которых уже есть проблемы с молочной кухней, им все-таки высушить, правильно говорить, лиофилизировать, специальная технология бережного погружения полезных бактерий в сон. Затем мы их в космический корабль под названием капсулы садим, и наши десантники идут прямо туда, куда им нужно, в толстокишечник, чтобы оказать полезные действия. Красиво рассказываете. Это можно уже поэзия. Поэзия, да. Мы Притча. уже представили звезды, космос, и мы уже туда влетели. И колония в 4 миллиарда. Оксана, потому что в желудке соляная кислота. Она убивает все микробы. Дальше желчь, дальше секреты поджелудочной железы. А наш десантник уходит Прорывается. в защитной капсуле, как космонавт, доходит до толстого кишечника, до места работы. А жидкий не дойдет. И момент второй очень важный. История, как в анекдоте. Женщина, из наших новосибирских. Вот, у меня там есть пробиотик для животных, там 300 грамм, 700 рублей, вот я там собаке даю, а вот может быть, мужу можно дать? Я говорю, а вы мужа мясом кормите или коты припал? А ответ конкретно ученые говорят о том, что нужно применять пробиотические штаммы, полученные от здоровых доноров, и являются аутентичными организмами человека. Собаки собачьи, человек человечий. Но это факты Уважать себя. изучения, потому что это генетика в том числе. Ну, вот все-таки, насколько далеко мы продвинулись вот, на самом деле, вот убрать, если какую-то пафосность, да, глядя на то, что разработка здесь. Но это же научные разработки, институт иммунологии, да? Ну, на самом деле большая группа ученых приняла участие в разработке этой формулы, и эта формула была проверена в очень серьезных клинических исследованиях. Первое исследование, которое мы провели, оно делалось на пожилых людях с избыточной массой тела, госпиталях ветеранов, которые 21 день находились на стационарном лечении, и те, кто принимал наш пробиотик, у них достоверность уровня холестерина, уровень сахара, объем талии и индекс массы тела, что очень важно. Привлекательно, я бы сказал. Второе исследование, которое мы сделали еще в доковидную эру, не знаю, что вообще локдаун накроет всю землю и так далее, мы запустили это как раз вот в апреле, а в мае нас всех посадили на карантин. Ну, нам подсказал Господь Бог, надеяться. Мы проводили в институте иммунологии, где изучали иммуномодулирующую роль пробиотиков, как раз и показали, что они прекрасно помогают клеточкам нашей иммунной системы, уменьшают болезненное поведение, которое возникает при воспалении, и, самое главное, вмешиваются в баланс гормонов иммунной системы, который называется цитокин. Сейчас модно такое слово цитокин, что только при ковиде возникает. И как раз пробиотики способны погасить в определенной степени это состояние, уменьшая количество тех гормонов, которые усиливают воспаление, провоспалительные цитокины называют, и, наоборот, помогая иммунным клеткам продуцировать те гормоны, которые уменьшают воспаление. Вот этот эффект мы получили, все удивились, и тут началась эта вот ковидная эпоха, все стали говорить про цитокиновую шторму и так далее. Эти данные все опубликованы в научной периодике, с ним можно бесплатно познакомиться, поэтому за нашим препаратом лежит большая научная база и школа. А впереди большое будущее. Ну и что важно, Олег Викторович, я дополню, что институт иммунологии дал нам обширное заключение, где указал, что еще полезно для коррекции нарушений микробиота при химиотерапии. Мы пошли в онкологию, нам сказали спасибо. Все, что нам нужно. Пригодилось. Да, дело в том, что, конечно, такое тяжелое состояние онкологическое, когда люди сидят на химиотерапии, ведь она выжигает все. Не только опухолевые клетки в кишечнике. И сами онкологи говорят, чем быстрее мы восстановим микробиоту, тем больше шансов на восстановление человека. Мы провели такое исследование, сейчас оно заканчивается, немножко можно об этом рассказать, я надеюсь, где люди, кто принимал пробиотики на фоне химиотерапии, в значительной степени себя не только лучше слушали, но и по лабораторным показателям у них меньше токсического воздействия на печень, у них меньше развивался иммунический синдром, меньше падали лейкоциты, то есть что является просто объективным доказательством того, что если мы помогаем микробиоте, она помогает нашим организмам. Ну, вы сегодня сказали, что не только после приема антибиотиков приема на пробиотики, но ведь до этого должен человек дойти, и вот этого здорового посыла ты не услышишь в кабинете врача, который проходил лечение антибиотиков, Там человека подтолкнуть. Не всегда. Мы много работаем с врачами. Ну, Ленинский район, 16 клиник все отработаны. Вторая поликлиника ГПНТБ.
Вы так сказали, отработали. То есть вы так их отработали. Я по часу каждую лекцию читал в каждой поликлинике. Да, но до того, как вы их стали обрабатывать, в хорошем смысле слова, люди же не назначали? Нет, мы-то их знакомились с нашей продукцией. Но нас слушали внимательно, потому что поле сознания уже готово. Да, антибиотики, да, бьет по микробам, да, нужно это восстанавливать. Оксана правильный вопрос задает, насколько это нужно стать нормой жизни, да, насколько простому человеку нужно думать о пробиотиках. Вновь мы обратимся к нашим западным коллегам, мы обращаемся, когда нам нужны советы. И вот зарубежные гастроэнтерологические ассоциации говорят так: для поддержки активного долголетия пожилых людей, помимо больше витаминов, которые уже каждый день они должны принимать, обязательно необходимы пробиотики. Если не каждый день, то периодическими курсами в год, и они действительно помогут продлить здоровую, счастливую жизнь. Это тоже называется витамин активного долголетия. У нас есть пару минут на размышление, мы вернемся к нашей беседе с уважаемыми гостями.
Друзья, у нас сегодня в гостях кандидат медицинских наук, врач, генеральный директор компании «Ведобиотика» Олег Викторович Сорокин, а также Сергей Зинатуллин, врач-диетолог и специалист по основной медицине. Тема нашего сегодняшнего разговора — Пробиотики, пребиотики, как еще вот это и третье? реализация метабиотики. Надо выучить. серьезно сложная, да, но мы потихонечку вроде бы как-то с Антоном немножко разобрались. Я записал. не Что, выучил. зачем и почему, да, и что такое, забыла слово, биота. Микробиота, вот. Вот. Ну что, нам давайте, наверное, подведем итоги нашей сегодняшней встречи, потому что, кто, если вдруг прослушал, тут не молодец. Вот, а мы сейчас по поводу расскажем, что здесь происходило, и расскажете, где нужен нашу продукцию. Пробиотики – это очень важные, полезные препараты на основе живых бактерий, которые, конечно, помогают при многих состояниях заболеваний. Нашу замечательную продукцию вы можете приобрести в аптеках города Новосибирска, либо своего региона, где вы находитесь. И должен сказать, что во многих аптеках мы проводим час врача. Сергей Никифорович может вас проконсультировать по проблемам дисбактериоза. Поэтому у нас на сайте вы можете посмотреть, когда в ближайший час врача в какой аптеке. Вот такую персональную консультацию провести. Бесплатно. Мы расскажем, если есть какие-то проблемы и все остальное. Вот это, конечно, не врачебная консультация, скорее консультация по здоровому образу жизни, но в любом случае это дорого. Препараты – это ведобиотик, основной пробиотик, который является материнской формулой. Второй препарат – это иммунобиотик, который с такими выраженными свойствами в отношении восстановления после сезонных респираторных инфекций разных видов. И третий препарат – это бактериальный лизат, который является очень нашим бестселлером на сегодняшний момент, одной из самых высокотехнологических формул, который помогает восстановить собственной микрофлоре и прям как дирижер регулирует оркестр под названием желудочно-кишечный. Ну и опять же, вы уже говорили о том, как выбрать правильный пробиотик, буквально 2 слова. Два критерия, коллеги, уважаемые радиослушатели, два критерия. Первый – это концентрация бактерий. Должно быть не менее 4 миллиардов, так доказано, пробиотик будет действовать. Это все на коробочке. На коробочке у нас 4-6 миллиардов. И количество полезных бактерий, чтобы было не менее 10 видов у нас определяется. Друзья, ну что, готовы? И не ждите приема каких-то тяжелых веществ, каких-то тяжелых антибиотиков. В общем-то, практически всем это полезно даже. Огромное вам спасибо, что сегодня нашло время, что в студии, если Я дополню наши с вами поздравления о простой уже поговорке, которую все говорили: без микробов нам не жить, нужно с ними нам дружить. Давайте дружить с нашими микробами. Друзья, спасибо большое. Ну что, мы прощаемся. Программа «Добрый вечер». Завтра будет с 18 до 27. Вместе с первым нахождением. Частоте 96,6. Сегодня в студии для вас микрофон работает. Всем доброго здоровья. Счастливо. Вы знаете, все так дружелюбно пошло.